Информационные итоги дня подводит программа «Новости». В студии Зураб Центроев. Здравствуйте. Дружба, проверенная временем и обстоятельствами. Рамзан Кадыров навестил религиозного деятеля и своего друга Али Магомадова. Сладкий праздник для самых маленьких. В Чечне отмечают грядущий Международный день защиты детей. Вкусное и полезное на собственном участке. Как садоводы экономят семейный бюджет в период кризиса. Пятница – особенный день для всей мусульманской уммы. В этот день все верующие собираются в мечетях для совершения русбанамаза. С коллективной молитвы начал свой день и глава республики. Вместе с соратниками он побывал в мечети имени дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует Хамзата, да будет доволен им Всевышний. Проповедь читал муфти Салах Межиев. Он рассказал о важности соблюдения требований ислама, того, что предписывает человеку священный Коран и сунна пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Здесь же он рассказал о священной ночи Бараат, в которой мусульмане могут просить милости и прощения Аллаха. دبوقش بوش هور كوغز أرخ وي ديقل دبحن شوط نقدل نقع سن وي يوم يوش وي دلح وزن ديل حون عبادة غور لوخش نيتي نيوخ أسر الله عنيتي شي يوم يوش يوخش الزامة عبادة تشتند عياز يحون عمل غلون سنخ بيدات صن من لوخ يولش المتق نيت توش هم ليل ديلش الله إلسن وتر عجز دال قيلت سيلسن هنا لديل يلشنو ألدر إنما الأعمال بالنيات بقول عمل شنية تشتوشنال نقعسن ديل ريز وغير شنية حق عدلح قهيقر نية حق عدلح تسقحها دال شيقيه تمتبي الخربون وينا إنسا هر شعبان بوت بوه تبوش رمضان بوت بوه شعبان بوت يقي بيوت شا براءة بيسو براءة بيسا بيرو إيون دو إذا بني ديلك دع دال إسوري خلقز قان تورنك دو إرش إسوري نسلوي زينز أقين دع ويدع حشولش تولش تيرغتس براءة بيسون تيهون تلاون ألشي جيجغتي أنا وقت حلق يوق بيسوس بايمر الله عليه الصلاة والسلام دوخجا دولش تعتيب خلا أستيبان جه سيرة أت جن تعمل بولش بول شنز أرخ إتشاش دقرديش أتصل دقر مبو دالا أت بيسن جيجغتي أنا حلق بيش بول ناخل تو بيسن ملايك شتبترش يازدو بيسوس هوشر شح حانيك منيك ليرو هوشر شح حانيك منيك كان أقل ريتس دو غردو هوشر شح حانيك منيك كان هربول خربو باشا دال تبتش عياز دوتش بيسوس إلش عليه الصلاة والسلام أز بيسن لخ أريليرشا ولديس عايشة شين كرتسويتش ميتشعو تعالى لخ أريليرشا إذا بقي كشنش كعويرشين نس دوحل سعين ولش خصمان دوحل دوقي كشنش أز بقي كشنش كعويرشين سجو ديوان ويلخش وزن ديل هاي يوزلون يهلر دي أعطاه وزن ديل حريز خلعتون بوشة سجودي وان يولش كرويرشينز يلش عليه الصلاة والسلام أتصو ديخ نوي سون دعن يقع دوي. После этого прозвучал призыв муэдзина, и собравшиеся в едином джамаате совершили русбанамаз. Завершилось пребывание в мечети совершением обрядов тасбих и вирд. Глава Чечни побывал в гостях у давнего друга, своего товарища Али Магомадова. Уже 2 года, как Магомадов прикован к постели после несчастного случая. Всю свою сознательную жизнь он посвятил изучению священного писания. Корану Магомадов обучал и детей. Продолжит Аза Исаева. Сегодня в доме Магомадовых встречают дорогого гостя. Их сыну Али 32 года, из них 11 лет. Он служил в команде Кадырова. Сегодня Али прикован к постели вследствие тяжелой травмы. 2 года назад он упал с крыши дома и теперь не может ни ходить, ни говорить, ни слышать.
أول شيء هو العين ده أول شيء بايا مركز هنا ويا كمان ده أكا بايا مرشوب هنا أنت بعتاول لشو ده سيخ تاول لشو أنت ده كأنه Али Магомадов обучал священному писанию членов семьи Кадыровых. Он был первым преподавателем по изучению Корана у старшей дочери главы республики, а также многих жителей региона. Навестить своего друга и узнать о его самочувствии Рамзан Кадыров приехал не с пустыми руками. Он привез с собой волос и чашу лучшего из людей. Да благословит его Аллах и приветствует. عدي تانا سيسكو يعتديز ما شكوش عين وقت يتعشيت كين أرين دو دايل يتيق دقل مشاعيل هو خلق أسلين حلال وعاقة تربو خلق هو وزي يا ده صح وزي كأسنا بيستوي لي ما ده ديل ده ما ده وزيش ما ده هيك عنده حوالي تاع لسه مو وش ميت تاع ده بايبل كيتش خشن وش ميت هي حق ده لا يتاع على يتاع إيه تاخذ خطاكي تروح هنا ها خطاكي تروح هنا ها بسم الله طيب الكيتش ثموليا ها موليا خلاص مين اللي يبغى ثموليا بسم الله بسم الله الله طيب الكيتش مو تعال شيخ تاول فوق ده صح ليش بدو دوت ماذا بسم الله هي تعول بيت عن تعول شو كان توتش أيوة طيب ما تشوفون مش حاجة أصلا وإيش ميت تعمل لي شو متحرك كمان أو بيأكل شو بيأكل شو بيأكل أقول هو عنده حقيقة ده راس بيت فوق عطيه ايه حاجة مرتبة وقت مرة لا بس ايه ليش طلع ها كلها ها يقعد يضع الحويس صعد والله ما تفضل صدقنا سلطان دولار دون مفتي واروش خسو واروش ويا مرشو كاد باحسون حبيبي مو انت عاوز تاول شو ده ايه بنقول ولا تعال كده هذا بس شو ده ها ايش وحاوس يتقي دور شو تعمل باور ورد ات اور ورد ايش ماشي هيك شاو باور لا انا سقط لي سقط غال قول ايش تخيل جمعت شغل داس ويك او خلاص ميال خاص خير قلت له يا حبيش رمضان انا اي ويزه После лечения, проведенного при содействии регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова в Москве и Израиле, здоровье Али Магомадова есть заметные улучшения. مسكل عادي هو مسكل يعني او طلع لك نوع عاوزين عارف وردود العوده شو حبوش ده بيش على زي بعد المناسب في او شويه ده Soms wel doen we dat ja. كيف staan حقول شاشة حق. اللي قاسته. خسرس. تخشينه سخيزيونه تخشين. خسرينه. هذا شقيق. هذا شقيق. ما خسوا تعوري المسكواتي حجاق غيره. ليك الشح نرمان ربان وبرخدي ماشي مزقني يجي رواين بالفلوس يتعسينك بيحكسنهم شيء. يتوساتينا. شي مت وش يعني الله ديل كارش هذيك حاصل غريات عم خليه خسر زي طبيعي صراحة خسر ايش صار صار
Президент регионального общественного фонда Аймани Несиевна сегодня приняла решение направить Али Магомадова на дальнейшее лечение в Китай. Рамзан Кадыров здесь же поручил, чтобы в доме Магомадовых читали Коран. Он подчеркнул, священная книга – это лучшее средство. И выразил надежду, что Али скоро пойдет на поправку. Будете тут видеть? Давай. Рамзан Кадыров провел в доме Али Магомадова более часа. Здесь же богословы прочитали назм. Аза Исаева, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Новости. В ходе передачи «Прямой эфир» телеведущий Борис Корчевников передал нашей делегации домашнего питомца специально для дочери Рамзана Кадырова. Котенка доставили в новый дом, где его вместе с гостями встретила заботливая хозяйка. Слово Ясмине Гацаевой. Пушистый британец пока немного нервничает. Видимо, сказался перелет из Москвы. Четвероногий питомец сегодня прибыл к своей новой хозяйке. Надо дверь закрыть. Это Ашуре передали журналисты «Россия-1», которые приезжали к вам. Этот подарок Ашуре преподнес ведущий программы «Прямой эфир» на телеканале «Россия-1» Борис Корчевников. Во время недавних съемок в доме главы Чечни он увидел, как младшая дочь Рамзана Кадырова просит отца подарить ей котенка. Журналист захотел сам сделать такой сюрприз малышке и прямо в студии передал гостям из Чечни теперь уже нового друга Ашуры. Вы слышали, какая мечта вот этой вот обаятельной дочки Рамзана Ахмадовича? Это мечта о котенке. Она прочитала стихотворение, мне кажется, его заслужила. Я передам, давай. Да, мой хороший. Да, мой хороший. Да. Все. Он боится. Давайте не будем хлопать. Он боится. Вот этот красавец Ашура, ты его видишь сразу после программы. Это наш подарок вам в благодарность за ваш теплый прием и за то стихотворение Ашура, которое ты прочитала. Сразу после программы он от вас направляется к тебе. Белый котенок с сероватым оттенком и большими глазами быстро освоился в новом доме. Такой подарок понравился не только Ашуре, но и всем братьям и сестрам, которые тут же принялись с ним играть. Впрочем, Ашура хоть и маленькая, но знает, что за кошкой нужен уход. Попытались напоить и накормить своего питомца и уже думает, как его назвать. Ашур, а ты вот и ловите? Киса. Киса. Радости маленькой Ашуры не было предела. Забыв обо всем, она отправилась играть с Кисой. Именно такое имя получил новый друг девочки, который одним своим присутствием устроил для детей главы Чечни настоящий праздник. Спасибо Борису за котенка. Ясмина Гацаева, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости. В эти дни республика вспоминает Зелимхана Кадырова. Став рядом с Ахматом Хаджи в сложный для своего народа период, он прошел его с отцом до конца и ушел из жизни спустя несколько недель после гибели первого президента. Первая школа хафиза в стране, открытая в селении Цинтарой, носит имя Зелимхана Кадырова. Учебное заведение уже выпустило десятки знатоков Корана, в их числе и сын Зелимхана Хамзат Кадыров. Память Зелимхана Кадырова родственники, друзья и знакомые чтят религиозными обрядами, рассказывает Аслан Эль-Букаев. Около 30 тысяч мешков риса, муки и сахара сегодня развезли малоимущим жителям республики. Обряд сара в память о старшем брате главы Чечни Рамзана Кадырова Зелимхана организовал региональный общественный фонд.
هنده چون سون وزین زمان چون شیء سحشت سون زایتك شیء ناقص معنا شیء صد علور دورش دیگ ناقص برقر. بسم الله الرحمن الرحيم. التانا وادي حلي باتش أعمل حاجة كان زي لما دقال اتصدق شو ما كذا قصة نشلو دام ولا ساعة حاجة عجيب مش أنا قاش ودوشلو اشتاق زي لما خ بعض الشيء هون يقطع حدك ناقص ورميل كانت وركمش كانت ودل عديل قليوش هاويك ولا نسول يشتطلعوا دقوة وزارتونا ويباتش رمزانا توميل ليلوش تيجا توميل دوشلو ساعة شو سيلا وشال دال قوبا دويل. Зелимхан Кадыров ушел из жизни в возрасте 31 год. Его родные и близкие вспоминают его как доброго и отзывчивого человека, который никогда не отказывал нуждающимся в его помощи. Не остались в стороне его одноклассники, которые тоже провели обряд сага. Мясо 4 бычков раздадут нуждающимся семьям. لوليرتا بليتشكا قاچو ديش ساعد عقاچو كيجي دوش دين شكول احسن شكول يقنا درت حني شكول شيخ يقن شول ده امتحان حلقي دكتور ديل دو ساعه انزل ما ندير طغنا ساعه دعد يقردو идал дегал ولا تندал геш دوله. Тем временем в родной школе Зелимхана верующие со всей республики собрались на традиционный обряд зикр. Около 1000 человек под руководством Хожи Ахмеда Хаджи Кадырова восхваляли Аллаха и просили его милости и прощения. وين ما قر نخشيشر مصوك واشتر هدم له متيس عديان الحمد لله ده كان دال ير برقتو وين يلرنا باخكن شلاهن حلقه ساغ ديلان وين برقتو خيلرنا ولك دقوا ايتان حرمه دال وين هر برقتو يلرنا وين دال خاصتن بو هر برقتو وين عالش ويشور شولو وين مخك كيقول قوه احمد حجيقات رمضان عم داش اربع خنيت يا شكوى زيلم لقد نقوش دقوية زاويش خلق ديوح مخ ديوح ونيق ديوح دقو البيوخ شمش ديوح اسم لاتو شكوى الله دال ديقل دال يلسمني حاشويل. 31 мая исполнится 11 лет с того дня, как не стало сына первого президента Чечни Зелимхана Кадырова. В канун очередной годовщины по всей республике проходят религиозные обряды, оказывается помощь малоимущим семьям. تعدز دت اختلال الشق وفندو وغير مثلا بيت بيش ده نزود الشق فندو يقول مثلا خاشتو اشتغلنا ده الشيكر دوجود مدام وها وغير مثلا داقوش دوهر زيلم خنديره داقش ساغادر دالتير شدق ملاشن سا обл. Сотрудники столичной мэрии от регионального общественного фонда имени первого президента Героя России Ахмата Хаджи Кадырова уже раздали нуждающимся 6000 мешков муки, сахара и риса. Асан Аль-Букаев, Хавай Жамунаев, Луиза Юнусова. Новости. В преддверии 11-й годовщины со дня гибели Зелимхана Кадырова религиозные обряды прошли и в доме главы Чечни. Здесь собрались богословы со всех районов республики. Они прочитали мавлид и зикры, восхваляли Аллаха и просили его о милости и прощении. Через 2 дня мир отметит Международный день защиты детей. В республике уже начались праздничные мероприятия, приуроченные к этой дате. Курчаловские дети отметили свой праздник в стенах детского сада. Маленьких виновников торжества с грядущим днем поздравила Розанат Самаева. Разноцветные шары, яркие цветы и веселая музыка. В Курчаловском 3-м детском саду сегодня особенно шумно и весело. В преддверии Дня защиты детей в гости к малышам приехали воспитанники всех дошкольных учреждений района. ليلنا دنا تعماسا يخلا داخل. Международный день защиты ребенка ежегодно отмечается 1 июня. Он учрежден в ноябре 1949 года. В нашей республике в этот день без подарка не остается ни один ребенок. Сегодня от помощника главы Чечни по дошкольному образованию Зарган Кадыровой все детсадовцы получили красочные куклы и машинки. Если для малышей День защиты детей – это веселый праздник, то обществу он служит напоминанием о необходимости защиты прав ребенка. Зарган Ахматовна Кадырова يشتم مسومنا حش عندنا وصل ديشيو ديل ريسل تان مسنا
Тана вай берш цалж вай тяй хириатся берш алш даля хиора тер вай дагар хирды дамола. Иш цунлери мероприятия ракавайтан. К большому празднику детишки подготовились основательно. Они исполняли стихи, песенки, показали гостям интересные инсценированные представления. Розана Цамаева, Таймир Хаджиев. Новости. Сладкие лакомства в преддверии Дня защиты детей получил каждый малыш. Во все детские сады республики, а это 256 дошкольных учреждений, были доставлены упаковки с мороженым. Такой подарок воспитанникам садов сделала помощник главы республики по дошкольному образованию Зарган Кадырова. Сладость детишкам пришлась по вкусу. В канун праздника Дня защиты детей помощник главы республики Зарган Ахмадовна каждый год проводит данную акцию каждому ребенку по мороженому. Дети уже накануне праздника ждут мороженого, уже все знают и бывают очень рады. Мечты сбываются. Порадовать детей, оставшихся без попечения родителей, взялись представительницы общественной организации «Иман». Они организовали для малышей увлекательную поездку в парк национальной культуры имени Ахмата Хаджи Кадырова. Здесь созданы все условия для приятного времяпровождения людей разных возрастов. Ребята смогли прокатиться на детских аттракционах, попрыгать на батутах. Началась поездка с горок и каруселей. Дети смогли почувствовать себя и скалолазами, а после покорения батутной вершины их путь лежал в зоопарк. Для уставших после долгих развлечений малышей был накрытый праздничный стол. Это наша ежегодная акция, приуроченная ко Дню защиты детей. И сегодняшний день мы решили посвятить детям-сиротам и полусиротам, потому что именно такие дети нуждаются в ласке и заботе. Они каждый день желают посетить такие прекрасные места, но не имеют возможности. День правовой помощи детям. В преддверии Дня защиты ребенка МВД республики провело акцию с таким названием. В ее рамках в Грозненском центре социальной помощи семье и детям с несовершеннолетними провели беседы по правовому информированию. В форме викторины и интерактивных игр сотрудники полиции рассказали ребятам их права и обязанности. В свою очередь, самые маленькие из них продемонстрировали свои знания в области соблюдения правил дорожного движения. Готов к труду и обороне. В рамках реализации проекта «Студенты ГТО» в ЧГУ прошел круглый стол. Для участия в нем прибыли представители Миноборнауки России, Грозненской мэрии, Министерств молодежи и спорта, активисты вузов и делегации из других регионов. Здесь обсудили вопросы массового вовлечения молодежи в спорт. Напомню, с 2015 года флагманской тренировочной площадкой для реализации проекта был выбран именно Чеченский университет, так как он победитель конкурса студенческих объединений. Мы сюда приехали, чтобы действительно запустить работу функциональной студии, которая будет готовить ребят к нормативам ГТО. В 2015 году мы утвердили положение о проекте. По положению мы выбрали 13 опорных вузов, и ЧГУ – это вторая опорная точка, это одна из генеральных баз, где мы будем развивать проект. Мы до конца года формируем интересные, увлекательные форматы, которые вовлекают студентов. До конца года мы поймем все-таки, какие меры сделают проект и вообще идею выполнять тесты ГТО популярным, чтобы студент приводил студента, а не приходил по административному ресурсу. Также в рамках этого проекта при поддержке Министерства по делам молодежи и мэрии университет проводит всероссийские забеги сдачи нормативов ГТО. Стартуют участники забега от главного корпуса ЧГУ, а финишируют у стадиона имени Султана Белимханова. Здесь в Грозном забег – это как один из элементов такой инновационной, интересной для молодежи формы. Студенты, в принципе, дружат с бегом, а если сегодня не дружат, то это может быть хороший мостик к их, в принципе, привлечения в здоровый образ жизни, как таковой. Конечно, эта задача, прежде всего, идет Министерство спорта России, то есть активно это развивается. Только лишь с 2017 года мы получим уже повсеместное такое официальное внедрение. Наша задача придумать вместе со студенчеством, с проректорами по воспитательной работе, с общественными организациями, спортивными организациями, те интересные инновационные формы, которые сегодня молодежи интересны. 4 знатока 4-й год подряд соревнуются в интеллектуальной битве. В Национальной библиотеке прошел ежегодный конкурс среди учащихся республики на знание школьной программы. Ответы конкурсантов оценивало жюри, рассказывает Елизавета Чепханова.
В этом зале сегодня только лучшие из лучших. Юные знатоки съехались даже из самых отдаленных районов республики. 46 заданий из различных дисциплин, от естественных наук до гуманитарных. Все вопросы из школьной программы, но многие с подвохом. Ребята наши меня иногда очень сильно удивляли. Вот, допустим, у меня был, когда мы такие игры проводили, у меня был вопрос, который я сам где-то случайно увидел в каком-то справочнике. Кто из афроамериканцев впервые получил Нобелевскую премию по литературе? Трудно ответить, правильно? А тем более, если я вам скажу, что этого человека зовут Агинванде Воли Бабатунде Шаинка, то это и запомнить даже трудно. А когда мы проводили игру в Грозненском районе, я просто ради, скажем, разрядки этот вопрос задал и был совершенно шокирован, когда одна девушка, десятиклассница, на него ответила. Этому дню предшествовала серьезная подготовка. Конкурс «4 знатока» стартовал осенью прошлого года. В первом этапе приняли участие 450 школ. Затем в каждом районе отобрали самую эрудированную команду. Мы собирались после уроков, разные вопросы распределяли, друг друга спрашивали. Вот у нас 4 участника, одна английским увлекается, другой биологией, третья история, география, я литература и обществознание. Поэтому все вместе, надеюсь, вот конкретно за счет этого мы сможем сегодня выиграть. Свои ответы ребята записывают на специальных листах. На это отводится от 30 секунд до 1 минуты. Затем ассистенты передают их жюри. От имени главы Чеченской Республики я хочу поприветствовать участников именно сегодняшнего финала, пожелать всем удачи. Глава Чеченской Республики большое внимание уделяет образованию, просвещению, вопросам молодежи. И поэтому то мероприятие, которое сегодня происходит здесь, это абсолютно в русле той самой политики. Чтобы участники могли перевести дух после каждого блока вопросов, наступает перерыв. Остаться в тонусе ребятам помогают яркие выступления артистов чеченской эстрады. Елизавета Чепханова, Юнадий Шалаев, Луиза Юнусова. Новости. За свежими фруктами и овощами семье Шамсудиновых не обязательно ходить в магазин. На своих 6 сотках бабушка Яха выращивает все, что необходимо для летнего рациона. Зелень, фрукты и ягоды. Имеются в огороде и кусты цветов. В гости к садоводу наведалась Дагмара Касаева. У бабушки Яхи огород небольшой, однако именно он и ее отдушина и радость. Старшие дети разлетелись кто куда. Сегодня внучки за бабушкой наблюдают с интересом. Им пока невдомек, что клубника, виноград и малина – это не нужда, а праздное любопытство. Времени у Яхи сегодня много. Вот и коротает она дни напролет на своих 6 сотках. Ни одной соринки и ни одного сорняка. Все это трудолюбие и терпение 80-летней бабушки. А еще бабушка гордится цветами. Пока они не распустились, но к середине лета она вновь зовет нас в гости, чтобы встретить не с пустыми руками. Все, что выращивает Яха, она раздает окружающим. Не на продажу, а лишь на стол и на доброе дело. Именно в этом она видит предназначение огорода. Небольшого, но того, кто кормит ее семью и соседей. Дагмара Касаева, Алевтина Банадыкова, Султан Умаров, Луиза Юнусова. Новости. И это был последний материал нашего выпуска. Спасибо, что были с нами. Алик Елшу.